Сколько раз мерил давление своей любовницы? Ну, у меня были ситуации, когда она, в принципе, переставала дышать. Серьезно? Да, потому что такая есть, к Это после сожалению, бурной форма. ночи? Нет, она просто во сне, мы лежим, она перестала, храпела, сопела, а потом перестала вдруг дышать. А потом, ну, я испугался, думаю, не дай бог что, потом сидим у Малахова, объяснять, что я ее не душил. Вот. Но потом вроде как пошел звук жизни, потому что есть такое заболевание, когда человек перестает дышать какое-то время ночью, и надо вот ее толкнуть как следует, чтобы она, как говорится, завелась заново, да, и я вот ее пнул, да, от испуга, потому что очень громко храпела, сопела, а потом раз, и тишина гробовая.